Этот вечный двигатель, вечный прыгатель, бегатель, толкатель, скакатель и хвататель. Этот вечный двигатель, вечный прыгатель, бегатель, толкатель, скакатель и хвататель. 1000 лет ученые и изобретатели над задачей этою время даром тратили. Папа физик трудится над прибором с током, а ребенок крутится у него под боком. Этот вечный двигатель, вечный прыгатель, бегатель, толкатель, скакатель и хвататель. Этот вечный двигатель, вечный прыгатель, бегатель, толкатель, скакатель и хвататель.